сейчас собрались ехать в парк, но сейчас воздушная тревога. И, конечно же, нужно смотреть, что летит на город, и желательно куда-то спрятаться. Вот так вот, а говорят, у нас тихо и спокойно. Нет, не совсем так. О, Ирина, воздушная тревога. Угроза баллистики. Так, собрались ехать отдыхать, и теперь стоим, ждем. Лучше постоим. Пускай все, конечно, будет тихо. Сейчас угроза баллистики, ракетная опасность в городе, поэтому желательно это переждать. Угу. Ой, какая симпатюля! Привет, собачка. Ой, какой красавчик! Красивая собачка. Вот посмотри. Всем привет из солнечной Одессы. Мы сегодня приехали прогуляться в такой красивый парк возле моря, парк Победы. Сами прогуляемся и вас с собой приглашаем. У нас сегодня шикарная солнечная погода. Думаем, день будет удачным. Всем привет-привет! И, конечно же, видео не может быть без меня. В Одессе уже вовсю зацвели деревья. Одесса уже ждет лета. Здесь люди проводят фотосессию и делают искусственный снег с помощью деревьев. Смотрите, какая красота! Белый снег. Сегодня отдыхают в парке не только люди, но и птицы. Конечно же, это голуби. И, конечно же, их подкармливают. Вот, кажется, у них обед. Недавно я прочитала информацию, что ученые посчитали, что примерно в Одессе обитает до 250 разных видов птиц, хотя всего в Украине их примерно 450. Даже птицы предпочитают лететь на отдых в Одессу. И даже выбирают ее для жизни. И куда едем, Ирина? Куда едем? Одесситами и гостям города от лунопарка Одесса. Ой, одесситы такие молодцы. Делают друг другу такие красивые подарки. Еще несколько лет назад в парке вокруг пруда сделали шезлонги. Они еще остались. Ну, конечно же, остались. Их же сделали для того, чтобы жители города могли отдыхать, загорать и наслаждаться свежим воздухом и красотой парка. На них можно сидеть, лежать, слушать музыку или читать какие-то книжки или новости. Мы Это богаты классно. сейчас на новости, поэтому сейчас в основном все читают новости. Это классно. Ирина, почему ты не полежишь? Не хочешь? Нет. В солнечные весенние дни вышли позагорать на солнышке не только люди, но и черепахи в пруду. Посмотрите, черепашки нежатся на солнышке. Сейчас попробуем приблизить. Посмотрите, как их много. Когда-то их здесь было совсем мало, но со временем они поразводились. И теперь в парке Победы есть вот такая вот экзотика. Сейчас мы пойдем, может, их ближе удастся где-то снять. Сейчас жители города обратили внимание, что в пруду в парке Победы стала вода коричневого цвета. Но из с той информации, что мы прочитали в интернете, она стала такой именно потому, что здесь много людей кормят птиц и много остается отходов, и поэтому они, скорее всего, что испортили воду. Вот такая вот есть версия. В парке размещено очень много зон для детей. Есть машинки для того, чтобы кататься, есть вот такие вот интересные, спортивные Майданчики.
О, здесь у кого-то уже пикничок. А Ярик, ти який хочеш? Апельсиновий чи груша яблуко? О, мы идем по парку, и снова воздушная тревога. Это воздушная тревога, да? Миг. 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 И вот снова слышно уже второй раз за сегодня воздушная тревога. И когда ты в парке под открытым небом, то, конечно, это не очень приятно, потому что понимаешь, что спрятаться негде. Но будем надеяться, все будет хорошо, и день сегодня будет спокойным и тихим, несмотря на вот эти все тревоги. Не такой, как ночь Да. и вчерашний день. Да. Вот так вот неприятные звуки. Звуки, которые не любят все одесситы и вообще все жители Украины. И которые оставляют большой отпечаток на психике человека. Здоровье. Вообще надо уходить в укрытие. Ну, мы прочитали, что это взлетел МиГ. МиГ как бы до Одессы ему лететь далеко. Мы нашли такое место, где можно будет укрытие, чтобы не сыпались, если что, осколки. Ну, это сложно это назвать укрытием. Шутка, Это конечно, шутка. да. Ну, тоже неплохо, хоть как-то. Вот так под звуки воздушной тревоги мы обнаружили в пруду черепах. Не знаю, это любовь или просто прогулка. Вон еще одна плывет. Побольше какая-то черепашка. Сейчас мы вам ее покажем. Смотрите. Вообще в этом пруду были раньше карпы, сейчас, наверное, тоже. Но пока больше черепах, чем карпа. Вот. А вот еще один домик для уточки. И там тоже сидят черепахи. Посмотри, сколько черепах стало. Развелось очень много черепашек. И они живут вместе сутками. Вот такая вот дружба. Вот. И черепахи, и люди нежатся и загорают на солнышке. И это можно везде увидеть. Ну что, девчонки, как вам погодка? Погодка шикарная. Мы идем и понимаем, что надо уже почаще плавно перемещаться на прогулки к морю. Сегодня просто жарко. Я вот нашла такое местечко под елочкой. Сидела в тени и думала, что для счастья надо. А надо всего лишь мир. Мирное небо правда. над головой. И Правда. солнце. Да, потому что в Одессе без солнца неинтересно. Вообще, этому пруду достаточно много лет. Он был обустроен в парке еще в 1970 году. И сейчас он, конечно же, в переделанном виде и представляет собой систему из четырех искусственных озер. Общая длина водоемов здесь 700 метров. Вообще в этом пруду еще есть фонтан, который высотой, насколько я помню, 10 метров. И не знаю, как сейчас, а раньше до войны по периметру фонтана была одна подсветка, которая изменяла цвета, а фонтан сам загорался разными цветами радуги, и ночью вот эта вся 10-метровая такая струя, она подсвечивалась. Интересно, сейчас оно есть или из-за войны нету? Вот это нужно уточнить. А вообще очень красиво. Это место в парке, где можно выпить кофе, скушать хот-дог. И еще местным развлечением здесь есть катание на лодочках, уточках. Сейчас мы вам покажем. Видите, здесь можно посидеть, отдохнуть с красивым видом. А, здесь еще даже можно шашлык съесть. Давайте посмотрим цену на шашлычок. Ага. Вот такая вот цена за одну порцию. Очень даже неплохо. О! Какая красота! А вот же, Вот пляж. Местный пляж. может, здесь тысячи черепах. Их когда-то было здесь 5 штук, а теперь их просто 1000. Весь пруд вместо рыбы в черепахах. Давайте посмотрим на них ближе. Надеемся, будет видно.
Вот такой у нас сегодня National Geographic. Все отдыхают с детками, потому что свежий воздух это всегда хорошо. Мама куда-то убежала. Вот здесь можно покататься на таких катамаранах. Вот там есть уточки, фламинго. Вот такие симпатичные катамараны здесь есть. Ага, здесь даже лодочки есть. Когда-то в этом пруду горсовет разрешал проводить спортивную рыбалку. И в чем она заключается? В том, что дети ловили рыбку, но, конечно, они ее сразу же отпускали, чтобы не уничтожать. Вот такое было развлечение. Насчет того, можно ли сейчас такое делать, не знаю. Но вот раньше так было возможно. Здесь вечером все подсвечивается. Видите, вот лампочки. Еще в парке Победы очень много белок. И мы взяли для них орехи, но белок еще не видели. Ирина, что, девчонки, идем к штурвалу? Одесса у нас город морской, и морская тематика повсюду. На картинках, на заборах, на всяких интересных граффити. В общем, есть у нас в Парке Победы еще очень интересные такие штурвал для детей. Продолжаем морскую тематику. Посмотрите, каждый может почувствовать себя капитаном большого корабля. А ну... Право руля. Ну все, а уже один юный моряк у нас нашелся в городе. О, это надо силу иметь. Покажи всем привет. Как настоящий капитан корабля. Скажи в микрофон всем привет из Одессы. Давай. Всем привет из Одессы! И помаши рукой. Будешь моряком? Да. Ну все, капитаном. И нам попробовать покрутить такой интересный штурвал, правда? Мы уже далеко не дети, но это всегда очень заманчиво. Виктория, посмотри, какие здесь красивые всякие морские прибамбасы. Я Смотри. люблю Одессу. Я люблю Одессу. Что вы там уже нашли? Что-то очень интересное. Это пингвин. Это не простой пингвин. А что это за Это пингвин? пингвин Пипо. Подарок польского города побратима Лодзя. O, drodzy widzowie z Polski, to jest prezent z Polski dla Odessy, z Łodzi dla Odessy. Zobaczcie, to pingwin Pik-Pok. Є презентом для Одеси від Лоdzia до Дня міста Одеса з 2017 року. To jest super. Bardzo miło takie zobaczyć i oczywiście поздравления для Польски от tego Пик-Поку. Такие подарки делают поляки для нашего города. Интересно, что Одесса подарила польскому городу Лодзь. Это, наверное, можно найти в интернете. В парке много даже детских фотосессий. Смотрите, несмотря на войну, жизнь продолжается. Так приятно на это смотреть. Ой, какая кнопочка. Решили мы тоже полежать на шезлонгах, и к ним ведет народная протоптанная такая тропа. Идем. Идем.
Посмотрите, какая у нас уже трава. Скоро распустятся листья. И будем считать, что жизнь удалась. Ой, ой. Вот так хорошо отдыхать, брать интересную книгу, приезжать сюда, в парк, ложиться и так на свежем воздухе, на солнышке загорать и читать интересную информацию. Главное избежать искушения и не читать паблики с новостями, Да, правильно? новости читать нельзя, иначе состояние стресса люди в Украине просто не будут выходить. Еще хочу всем напомнить, если вы ходите сейчас гулять на природу, не забывайте, что начинается сезон клещей, которые не очень приятны и переносят опасные инфекции для человека. Поэтому пшикайтесь аэрозолями и одевайте высокие носки. Так поют птички, можно даже не разговаривать, а просто слушать. Сейчас будет работать бензопила. Надо уходить подальше. Ну, правильно, пусть лучше она работает, зато в парке будет чисто, ухоженно и красиво. Кстати, парк Победы — это не совсем парк, это дендропарк, и в нем присутствует большое количество различных деревьев и кустов. Вот смотрите, как люди плавают на лодочках. Мы приехали в этот парк, чтобы немножко снять стресс, отдохнуть, подышать свежим воздухом чистым. И я вижу, нам это удается. Здесь так тихо, так спокойно. И кажется, что нет войны. Просто здорово. Да, надо убирать этот синдром отложенной жизни подальше и жить здесь и сейчас. Красивая, хорошая погода, тепло, значит, надо выйти и прогуляться, особенно после обеда. Правильно? Какая здесь интересная ива, которая здесь как украшение. Здесь тоже можно посидеть и выпить кофе. Вот такая вот здесь мини-кафешка. И тюльпаны на столе. Опа. А что делать? Что если не я? В парке такая приятная, тихая, спокойная атмосфера. И очень свежий воздух. Прокатиться на таком паровозике стоит билет для взрослых 70 гривен, а для детей 50. Поэтому, если приходите в Парк Победы, то, пожалуйста, приходите покататься. А вот еще распустились красивые маргаритки. Ой, как я люблю весну. Смотрите, как интересно спиливают ветки от деревьев. Каким-то таким. такие домой на дачу такое. Мы такого даже не видели. Оп. Оп, и все. И парк будет еще красивее. В Парк Победы приходит очень много людей, особенно на выходных. Отдыхать, прогуливаться, дышать свежим чистым воздухом, немножко даже загорать. Есть в парке очень много и беседок, и просто лавочек. Каждый из шезлонгов, каждый найдет свое место под солнцем. Мы слышим, что где-то крякают уточки. А вот они. Одна плавает, а другая чистит перышки. Вот и третья. Вода почему-то в пруду изменила цвет.
Ну, слава Богу, що всі живі, здорові. І уточки, і черепахи. Уточка хочет позировать для нас. Такие красивые, какие-то необычные. А вот снова ездит красивый цветной паровозик. Просто вот такие детали, как паровозики, хотя казалось бы, это коммерческое, но оно так украшает парк. Он проезжает и прям хочется улыбнуться. Что это за красота такая будет скоро цвести? Через неделю здесь все зацветет красками. Интересно, это не сакура? Когда-то в Парке Победы высадили сакуры. Вот я не очень разбираюсь в деревьях, но если вы знаете, то пишите нам в комментариях. Очень красиво. Какие красавчики. Какие симпатюли. Привет, симпатюля. Симпатюля, Джесси. Ой, ты такая симпатюля. Вообще, война учит наслаждаться жизнью, жить здесь и сейчас, да, девочки? Красиво одеться, сделать макияж, найти время поехать погулять где-то в такую замечательную погоду, подышать воздухом. И вот так вот живут одесситы, они пытаются жить сегодняшним днем, потому что никто не знает, что будет завтра. Вот, и мы берем пример со всех и тоже стараемся оставаться на позитиве. А то, если мы каждый день будем унывать, страдать и нервничать, то ни к чему хорошему это не приведет. Здесь такие красивые альтанки сделали, когда-то их не было. А вот здесь рядышком сосна, а на ней домики для птичек и для белочек, наверное. Посмотрите, какая красота! С натурального дерева, между прочим. И здесь пахнет просто этим натуральным деревом. А еще обратите внимание, я достаточно давно была в Парке Победы, высадили очень много новых молодых деревьев. И это, конечно, не может не радовать, потому что хочется, чтобы людям было куда приехать и, конечно же, подышать свежим воздухом. Мамочка, как ты считаешь, что нужно одесситам для счастья? Я думаю, что одесситам для счастья не хватает только мира. Самое главное – это мир. А все остальное можно заработать, купить. А вот если будет мирно, все и одесситы, и все украинцы будут просто счастливы. Так что, друзья, берегите мир в своих странах, в своих городах. Вот можно обратить внимание, какое в парке все новое. И очень хочется, чтобы все жители города всегда поддерживали эту чистоту, красоту и порядок. И, конечно, ничего не уничтожалось, потому что иногда люди это не ценят. Вот. Кто это к нам бежит такой милый? Кто такой красивый побежал по делам своим? Повітряної тривоги. О, Повітряної тривоги. все, повітряна тривога, відбій. Повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги. Относительно недавно, когда я еще была студенткой, Парк Победы был в заброшенном состоянии. А сейчас здесь просто приезжаешь наслаждаться красотой. Сделаны аллейки, поставлены новые лавочки, альтанки, есть развлечения для детей, есть кафе, в которых можно выпить кофе. Очень всегда радует, когда город действительно развивается и становится с каждым годом все прекраснее, и даже несмотря на войну. Здесь можно просто даже идти и слушать, как поют птички.
Место в парке, где можно спрятаться от тревог по-быстрому. Просто отдохнуть и пересидеть тревогу. Полный парк таких красивых беседок, альтанок. Можно здесь уединяться, люди ходят вокруг, а вы себе сидите в беседке. Если вы давно не были в Парке Победы, приезжайте, отдыхайте, вы получите массу удовольствия, как и все остальные гуляющие вокруг, отдыхающие одесситы и туристы города. Кстати, когда-то на месте Парка Победы должен был быть большой зоопарк, поскольку его территория здесь где-то примерно 50 гектар. Но поскольку проект был дорогим для города, решили на этом месте сделать парк. Вот так вот. А был бы зоопарк. Ну, в Одессе тоже есть свой зоопарк. И, кстати, он считается, по-моему, самым старым в Украине. Вот так. И мы когда-то обязательно посетим Одесский зоопарк. Ну что, наши дорогие зрители, мы вам показали такой потрясающий, красивый, интересный парк Победы. Хорошего всем дня, хорошего настроения. Мира, солнца и позитива. И бузячки. Бузячки, целуем, любим, обнимаем. И до встречи в следующем видео. Всем хорошего дня. Мы сидим уже, мы решили отдохнуть, сели в альтанке. Сидим, и только что прозвучал такой громкий взрыв. Весь парк просто испугался. Но написали, что это был сбит беспилотник в море. Конечно, вот гуляешь и не знаешь, что с тобой может произойти в эти секунды. На самом деле очень страшно, когда в городе слышно взрывы. Они очень громкие, сильные, и их в последнее время очень часто слышно. Ну и сразу портится настроение. Ну что, нам остается оставаться только на позитиве.